Смотрите, какой сделали у нас ремонт в поликлинике. Здесь будет открытая регистратура. А теперь посмотрите, какой я сделал ремонт у себя в кабинете самостоятельно. Огонь. Посмотрите на эту мойку. Очень удобный уголок. Сделан из керамической плитки. Классно все здесь сочетается. На линолеуме тоже есть серый оттенок. Такие же цветные есть фигуры на стене. Все перекликается. Здесь было такое окно. Знаете, еще в советское время делали именно с целью борьбы с туберкулезом, чтобы дневной солнечный свет попадал в коридор. Вот я его задел наглухо с помощью гипсокартона. Вы, наверное, подумаете, почему я выбрал такие яркие цвета, да и такой необычный рисунок, который делается очень, кстати, просто. Красится белое основание, натягивается малярный скотч в хаотичном порядке. Потом каждая фигура закрашивается, и все. Все просто. Я выбрал эти цвета, чтобы поднимать как-то настроение своим пациентам. В то же время я любуюсь на эту стену, успокаиваюсь. Вот так вот и живем. Психотерапия от невролога. На окна повесим жалюзи. Кушетка здесь у нас находилась коричневого цвета. Под нее, собственно, подгонялась вся мебель Венгии. Столы, шкаф для документов. Смотрите, какие у меня удобные колеса. Регулировки разные. Кожаный подлокотник, подголовник. Удобная вот эта сетка. Плюс поясничный упор регулируется тоже. Здесь тоже сиденье выдвигается как удобно. Здесь аналогично, только синяя сетка. Меня спрашивают мои коллеги: Равиль, зачем ты сделал ремонт своего кабинета за собственные деньги? Ну что мне им ответить? Мне захотелось уюта. Ведь прекрасно, когда ты находишься на работе, именно у тебя такое
новое, свежее рабочее место, просторное, глаз радует. Здесь большую часть жизни находишься, буквально. И поэтому я решился на это. Конечно, все это мне вышло не очень бюджетно, но зато все изысканно, практично, красиво. На долгие годы будет все служить. Обратите внимание на этот элемент на дверном полотне. Это я сделал специально, чтобы люди ориентировались, в какую сторону дверь открывать. Для чего я это купил? Потому что пациенты привыкли, что во всех кабинетах двери открываются наружу, а у меня одного внутрь. И поэтому они первое время выламывали. Я уже устал им объяснять и решил купить наклейки, чтобы люди понимали, в какую сторону открывать. Но я немножко ошибся сторонами. И в итоге наклеил не на ту сторону. И люди начинают выламывать, продолжают еще хуже. Что типа от себя же написано, какого хрена. Теперь я переклею. Я просто мастер наклеек. Вот теперь все правильно. На себя. Очень удобное, комфортное рабочее место. Если ты невролог и хотел бы работать в таком уютном месте, то вон то рабочее место и то мягкое кресло ждет тебя. Мне очень нужна помощь, потому что у нас тут в поликлинике 40 тысяч населения, еще присылают из других районов бывает, а я один. Если ты когда-то мечтал работать в таком коллективе, welcome.